Ві студії каналу ТВА. Нині у полоні бойовиків, за оцінками волонтерів, залишається від 400 до 1000 людей. Остаточну кількість встановити непросто бракує інформації. Сусідом агресором у нас сотні кілометрів неконтрольованого кордону, та й сам перебіг гібридної війни, яку веде проти нас Росія, показує нам надзвичайно викрилену картину. Обмін полоненими, який донедавна відбувався доволі активно, практично. Припинений. Про це і поговоримо з нашим гостем Володимиром Рубаном, керівником Центру звільнення полонених громадської організації Офіцерський корпус. Володимир Рубан. Перемовник та керівник Центру звільнення полонених офіцерський корпус, віце-президент Академії національної безпеки, закінчив Чернігівське вище військове авіаційне училище льотчиків, служив у різних частинах та з'єднаннях, проходив навчання з тактики, стратегії управління військами, аналітичної і розвідувальної роботи. Звільнився із Збройних сил у 1991 році, закінчив Національну академію державного управління при президентові України у 2012 році, магістр державного управління у сфері національної безпеки. Працював на керівних посадах у комерційних та громадських організаціях, державних структурах. У липні 2014-го створив центр звільнення полонених у прифронтовому Дніпропетровську. Офіцери центру звільнили понад тисячу полонених, вивезли і передали рідним понад 500 тіл загиблих воїнів. У березні 2015 року Володимиру Рубану присуджена спеціальна премія загальнонаціональної програми Людина року за мужність і патріотизм. Добрий день, пане Володимире. Доброго, Правди сподіваюсь, правдива інформація? Всій правді або мені не вірте. <рес> Тема не проста. Насправді, ми не зможемо назвати ні коректної цифри, ми не зможемо відчути того, що відчувають люди, які перебувають в полоні бойовиків. Все ж таки, на вашу думку, скільки українців там? Я имею в виду граждан Украины, то есть не идет только про військових. Это сложная, действительно, это сложная цифра, и мы заявляем претензию э, на список до 400 человек э, по контактам, которые мы имеем, по разведданным, либо по договоренностям, либо по э, той информации, э, по пропозиціям об обміну непосредственно від полевих командирів. Около 150 человек это те, которые сверху на плаву, которых мы знаем, которых мы можем забрати. Но претензію ми заявляємо на 400 человек. А який ваш алгоритм дій? Тобто, е от якою ви працюєте з цими людьми, як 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 ви дієте в цих ситуаціях? на важко я в этой сторони, як цвет бывает На сегодняшний день нам гораздо легче, есть определенные сложности, но легче в том, что у нас есть заработанный на этой войне авторитет и офицеры смело и отважно переходили линию фронта и в довольно сложных ситуациях сдерживали слово. У нас это поставлено в на высокую линию ответственности и группа офицеров отвечает за слово офицера, данное одним офицером. Это привело к тому, что мы пользуемся авторитетом без официального государственного представительства. Мы работаем напрямую и более того в сложных ситуациях, когда государство не справляется с каким-то обменом, либо на территории Крыма, России, либо уже в ситуации, которая заведена переговорами в тупик. Мы, поскольку не имеем таких рамок, как Служба безопасности Украины или Министерство обороны, действовать строго в пределах законов и предписаний, мы находим способы, выкручиваемся и освобождаем людей. Конечно, это взаимовыгодно для обеих сторон конфликта, и для украинской стороны, и, мы должны понимать, для Донецкой и Луганской стороны тоже. По той биг, есть люди, с которыми можно домовляться, и они тоже держат слово? Ну, они изначально были. И э, моя первая структура, которая показала, что э, это все-таки война, и на ней должны действовать военные законы. Одним из таких законов, воспитанных тысячелетиями, является слово офицера. И офицер должен выдержать слово, либо, либо умереть. Это закон войны. С той стороны, пока у нас не было промашек, пока первые лица с Донецкой стороны, с Луганской, которые давали слово чести, они всегда выдерживали. Были отдельные офицеры, отдельные генералы. Это эпизод с батальоном Донбасс. Когда начальник спецслужбы Донецка дал слово офицера и не сдержал его. Но тогда вмешались более Сложные, более существенные обстоятельства. В конце концов, батальон Донбасс был освобожден уже другим способом. А кто и вашим союзником в этом вопросе? И чей опер вам доводится долаты? Ну, видите. Наша группа, наш центр, действует. Обсто автономно и единственным союзником за все время это была Днепропетровская областная администрация, возглавляемая Коломойским и непосредственно руководителем аппарата Корбаном. Эти люди, эта команда дала сам толчок начальный и в процессе обеспечивала проведение успешных операций. Служба безопасности Украины, как и положено, курирует все эти операции. И до недавнего времени у нас были более чем тесные отношения, но в связи с выходом процесса обмена пленных на политический уровень, на переговоры в Минск, мы помним, что уже и президенты разных стран обеспокоены обменом пленных. И в Милане обсуждали этот вопрос, и в Минске много раз. До их обсуждения мы делали это спокойно и успешно. Теперь с их вмешательством и с назначением людей, ничего не понимающих в обмене пленных на представительские от Украины должности на минские переговоры. Завело ситуацию в тупик и после последней скандальной передачи у Савика Шустера, я так понимаю, что президент сделал устное публичное предупреждение представителям Украины в Минске по обмену пленных, но мы видим, что минский формат, как Инструмент улаживания мира в Донецке он не работает. Сразу после Минской встречи Ирина Геращенко отказалась комментировать якобы тяжелые переговоры. Но ну, если тяжелые, значит, не женское это дело, наверное, вести такие переговоры. И буквально на следующий день началось, начался военный конфликт в районе Маринки, а сейчас уже по всему фронту. Пане Володимире, ви заявляли, що розчаровані роботою Віктора Медведчука в якості представника України з гуманітарних питань у тристоронній контактній групі. Ви вважаєте, що цей діяч шкодить сумисне, затягує процес? Чи в який сенс його дій? Я здержував себе, щоб не назвати цього діятеля більш жорстким словом, ніж просто шкодить. В чому була моя логіка? когда я сказал, что да, Медведчук может помочь в этом вопросе, когда первый раз Порошенко его представил в Минске. Ну, во-первых, Путин приезжал к Медведчуку сюда, в Киев, в гости. Путин приезжал прямо лично в гости в Крым. У них близкие контакты. Я же, как зашуренная лошадь, тогда занимался вместе со своей группой обменом пленных и искал любой способ это да, как раз то время, когда был заблокирован обмен батальона Донбасс, их не хотели менять и отпускать. И было четкое указание, что их отпустят в последнюю очередь, когда они отстроят Донбасс. Медведчук, имея контакт с Путиным, имея телефон, мог бы ему легко позвонить и разрулить эту ситуацию. И те ситуации сложные, на которых находились вилки, уводящие переговоры по освобождению в разные стороны, мне казалось проще будет повлиять. Но буквально же при первом обмене мы столкнулись с такими предательскими шагами, находясь в России по переговорам по освобождению офицеров, которые ранее были вывезены на лечение в Россию, в Ростов, в Ростовский госпиталь. Это еще при Иловайской битве, когда они попали в плен, и ни Донецкая, ни Луганская сторона не в состоянии были оказать им медицинскую помощь. Их с моего и без моего согласия вывозили в Россию на лечение. Я договорился о возвращении этих офицеров на определенных людей, которые ценились, как задержанные здесь диверсанты, вербовщики. И каково было мое и разочарование российской стороны, когда в процессе переговоров перед, Новый год, перед Новым годом, 29 декабря, за столом переговоров мы узнали, что... Люди, на которых мы планировали обменять наших офицеров, уже отпущены на свободу в общем списке. В последний момент были подменены списки и 10 человек дополнительно вписаны, подменены в Минске. Я считаю, что эта ситуация стоит серьезного анализа и серьезного разбирательства. Это чуть больше, чем быть незадоволенным действиями представителя от украинской стороны. Ну и, конечно, не вписывается ни в какую логику, особенно после второго Майдана, о том, что руководители, против которых, собственно, возник первый Майдан, я имею в виду Кучму, имею в виду главу его администрации Медведчука, так вот, даже после второго Майдана, руководители, в которых был первый Майдан, представляют Украину во время войны, не просто каких-то мирных. Во время войны представляют на таких сложных позициях. И в тот момент, когда мы говорим о потере территорий, мы говорим о непонятной ситуации с Донбассом, с будущим Донбасса, когда его можно трактовать и можно во время переговоров активно поучаствовать в проукраинской линии, либо в пророссийской. Кучму загнали туда делом Гангадзе. Медведчука, вероятно, по ходатайству Путина. Я думаю, что прошло достаточно времени для того, чтобы понять, что либо формат их не устраивает, либо представители нет должным образом ведут или саботируют патриотическую украинскую сторону на минских переговорах. Но это не только мое мнение, это можно спросить, пройдя по всей линии фронта. А за кем останнє слово в этой ситуации? До кого высувать претензии? Хотелось бы верить, что претензии надо выдвинуть к Майдану, к тому, как Майдан, последний Майдан, проглотил и продолжение войны, и представление Кучмы, и к тому, как... Ну, сложно. Конечно, к народу. Чим більше ми терпимо, тим більше правительство нас обманує, обворовує і вбиває. Ми зашпортались зараз от в цій ситуації. Ви говорите, що процес в якійсь мірі гальмується, можливо, навіть зупинився. На вашу думку, це триватиме довго. Чи все-таки якісь рішення вже приймаються чи будуть прийматися? Ви очікуєте на якісь рішення? Мені сложно сказати. оскільки Всі розумні сроки вийшли у кадрових офіцерів. очень развито понятие ответственности за приказ. Мы знаем, что своих солдат надо беречь, мы знаем, что мало отдать приказ, надо добиться его понимания и впоследствии надо добиться его выполнения подчиненным. Верховный главнокомандующий отдал приказ до 25 декабря или до 7 января, в зависимости, как понимать, до Рождества. Все военнопленные должны быть освобождены. Существует четкая иерархия выполнения и главы необходимых направлений отрапортовали понимание приказа, но не выполнили его. Существует политическое решение, значит, мы можем перевести это в плоскость приказа. После Минска-2, пятый пункт по освобождению пленных, выполнить строго на 19-й день после отвода вооружений, которые запланированы на пятый день. То есть несложно разложить на график и понять, что украинская сторона и верховного Главнокомандующий отдал приказ, и все службы должны его выполнить. До 5-6 марта все военнопленные должны быть освобождены по формуле всех на всех. Мы же видим, не выполняется. Списать это на сложность переговоров, упертость или упрямство донецкой стороны на кукловодство со стороны Кремля списывать нельзя, поскольку мы видим, что... Мое место – саботаж. Отдельные переговорщики, независимо от минских представителей, в это время меняют пленных, находят способы освобождения и без участия государства. Это и Василий Ковальчук, полтавский афганец, и э, другие активисты и переговорщики. Мы видим, что сами командиры договариваются, те, которые, которым попадают военнопленные, они сами уже договариваются с другими командирами с другой стороны об обмене. Ну, мы видим и последний обмен как результат, и подтверждение опять того, что государство не управляет процессом. Ни президент не управляет, ни трехсторонняя контактная группа, которая офицерский корпус так бился, она выполнила свою функцию. Молдавия сумела подтянуть вооружение, чтобы противодействовать Приднестровскому возгоранию. Белоруссия сумела найти способы для того, чтобы не было для нас с севера неожиданности ввода российских войск. Но по вопросу это теневые стороны этих минских соглашений. Но с обменом пленных это никуда не годится уже ситуация. Ну Поэтому люди находят, вызванивают, ищут способы, уговаривают. так было всегда. Если тормозит государственная машина, то даже сложного такого пленного как семерка, которого обвиняли донецкая сторона в военных преступлениях, это боец батальона Донбасс и он был отпущен вне минских, соглашений. То есть там, где не работает государственная машина, народ всегда найдет лазейку и будет по чуть-чуть. По чуть-чуть этот ручеек будет тянуться, но надо, чтобы государство помнило, что каждый день, проведенный в плену, он здорово бьет по психике заложника, заключенного, военного. Uh, мы видим, что последнее интервью Гайде в Луганске uh, – это результат того, что uh, наш заложник уже полон отчаяния и готов на любые действия, лишь бы выйти на свободу. Мы знаем, что некоторые військовополонені не бажають повертатися на територію України. На вашу думку, які їхні мотиви і чего вони остерігаються? Вы знаете, особенно сложно было первые месяца, когда человека бросали в подвал, и у него не было не просто никакой информации о том, когда его смогут спасти. Ему каждый день внушали, что Украина его бросила, Украина не будет его спасать. А если вдруг он даже по каким-то образом попадет назад в Украину, его тут же посадят в тюрьму или расстреляют. Слабые ломаются, сильные терпят. Но опять же, это терпение не может быть бесконечно. Психологи расскажут, что что если человека запереть в одиночную камеру на 97-й день, не применяя к нему никаких пыток, у человека появляется необратимый процесс желания говорить. Говорить всю правду о себе, о людях, которых, которые направили. Это сложные психические изменения в в человеке, который вдруг из-за такого современного компьютерного мира со свободой попадает, лишается любой свободы, попадает в такое рабство, рабство своих мыслей, физическое рабство, попадает в камеру, в неволю. Мы, мы никогда не считали, я имею в виду офицерский корпус, всех, кого мы освобождаем, героями ни с одной, ни с другой стороны. Для военного плен ⁇ это недоблестный выход из ситуации. Для военного попадание в плен равносильно предательству, и в плен можно было попасть без сознания, раненым не оказывая сопротивления. Мы воспитаны на девизах Маргелова. Ползи, не можешь, грози. Но это когда идет война, нормальная война. У нас же сложная, гибридная, гражданская, еще какая-то. И еще много непридуманных названий этой войне, но это все равно война нет более жестокого обращения с пленными, чем во время гражданской войны. Это легко поднять э, историю пыток на этой же территории, э, прогуглив историю гражданской войны сто лет назад. На вашу думку, э, пана Володимира, э, куда мы рухаемся, какой выход в этом вопросе? Мы завершим нашу разговор. Я хотел бы еще вы Вы Знаете, мне сложно и обидно. Недавно в Гармише в центре маршала я читал лекцию для слушателей старшего офицерского состава по войне на Донбассу. У них очень много простых вопросов, на которые есть ответы, стыдно отвечать, почему не работает авиация. Стыдно отвечать, что саботаж приводит к тому, что то работающих прицелов всего лишь 3 на 18 истребителей. Почему не работает противодействие информационной войне? На эти вопросы сложно ответить. Куда мы движемся? Я бы видел развитие, удовлетворяющее все стороны для Украины, по примеру, Финляндии или Австрии. Это некоторые прогнозируемый нейтралитет на 10-15 лет, на 2-3 срока президента следующего. Нейтралитет по отношению к желаниям в НАТО, Евросоюз, нейтралитет по отношению к желанию в Евразийский союз и быть сателлитом России. Вот такой финский нейтралитет для Украины. Я думаю, он бы способствовал восстановлению экономики Украины и развития на более высоком уровне. Я бы хотел увидеть команду экономистов, которые написали бы такой же план маршала для восстановления Украины, для восстановления Донбасса, даже такой же план маршала для Крыма. С этим ли правительством, с этим ли верховным командующим, это зависит уже конкретно от этих лиц. Но для Украины выход не в победоносной войне, которая принесет еще больше горя, еще больше пленных, еще больше убийств. Выход в умении честно, без интриг, без политических заковырок договариваться с... Противоположні сторони, дякую, пане Володимире. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Володимиром Рубаном, керівником центру звільнення полонених громадської організації Офіцерський корпус. Дякую, що ТВА. Побачимось.